В общем, вот продолжение. Видео парикмахерка клапанов, капиталка двигателя. Ну, капиталку я не стал снимать, потому что ее в интернете валом. У человек 3-4 точно можно найти, как разобрать. Так что не видел смысла снимать. Но не было такого, что стук клапанов, как он был в первом видео. Вот сейчас вот он как работает. Но что-то, кстати, немножко дымит. Почему? Стоят новые клапана. Дым есть. Такой беленький. Было видно на камере. Не, на камере чуть-чуть видать. Дымит почему-то. Не должно ничего дымить. У меня там все новое стоит. Хрен знает. Может, что натекло в трубу. В общем, вот так работает. Не стучит ничего. Буду пробовать. Сейчас соберу пластик, поезжу, покатаюсь. Посмотрю. Если что-нибудь отрыгнет, то сниму видео.